«Черный воронок» – самый зловещий автомобиль советского автопрома восстановили механики хабаровского клуба «Авторетро». Автомобиль ГАЗ-М1 стал символом сталинских репрессий. На такой машине ездил сам генералиссимус. Ее же использовали во время арестов. Копию американского «Форда» ради исторической правды покрасили в черный цвет. Сейчас решается вопрос об участии восстановленной машины в Параде Победы. Репортаж Анны Рожковской. Эту машину называли то «Черная Маруся», то «Черный воронок». Рожденная в 1936-м Маруся стала не просто еще одной машиной, а синонимом слова «страх» во время сталинских репрессий. Появление «Черного воронка» у подъезда могло означать лишь одно – за кем-то приехали. «Черный воронок», потому что ночью приезжали, садили в эту машину и увозили неизвестно куда. Вот. Машины в то время были зашторенные все. Почему машину назвали «Черным воронком», доподлинно неизвестно. Известно, что британские и американские автозаки и полицейские фургоны в 19 столетии назывались «черными воронками». Но есть ли перекличка их вот с этим советским «черным воронком», есть только предположение. ГАЗ-М1 или в обиходе «М-ка» сделано на основе машины «Форд». Решение с нуля поднимать советский автопром было принято в начале 30-х. «Черная Маруся» не была плагиатом. При внешнем сходстве с помпезным американцем во многом это была советская разработка. Буква «М» на капоте – это реверанс в адрес главы советского правительства Вячеслава Молотова. Ну а номер 1 означал, что «М-ка» – это первая советская машина представительского класса. Для удобства важных пассажиров двери открывались против движения, и внутри был комфорт. В чем? В мягких сиденьях. И обзорность для того времени это было тоже хорошо. Это русский кондиционер. М-ку еще называли командирской. В ней ездил Сталин, а маршал Жуков на М1 вернулся с фронта. Но лучшей машины не было, одним словом. Была самая лучшая машина той эпохи. Маршал Жуков, да, естественно, он вернулся с фронта на этой машине в Москву. Там скромно, значит, сел на белую лошадь и принял парад Победы. Хабаровские автомеханики покрасили «М-ку» в исторический черный цвет, хотя сотрудники НКВД в конце 30-х в целях конспирации перекрашивали автомобиль в лазурный и маскировали надписями «Хлеб и мясо», а также лозунгами «Пейте советское шампанское». Пассажиров заднего сиденья закрывали шторки, хабаровские механики их убрали. Сохранился у «М-ки» даже символ завода – олень. Машина очень неприхотлива, поедет, даже если залить в бак керосин, ну а дворники в действии у этой машины могли приводиться механически, вот так. На этих стеклоочистителях тут стояли рычажки в случае отказа механизма, чтобы вручную можно было чистить стекла. «Черная Маруся» не продавалась и не покупалась. Ей премировали стахановцев и знаменитых киноактеров. Сейчас «М-ки» – огромная редкость. Хабаровская машина вышла с конвейера в самой первой партии в 1936 году и, вполне возможно, примет участие в Параде Победы 9 мая. Анна Рожковская и Вячеслав Гирич для программы «Новости».